Басня номер 27 из басни Эзопа. Эта звукозапись сделана для сайта LibriVox. Все звукозаписи LibriVox являются общественным достоянием. Для более подробной информации или регистрации в качестве волонтера, пожалуйста, посетите LibriVox.org. Звукозапись сделана Гузель Багаудиновой. Басни Эзопа. Перевод Льва Николаевича Толстого. Басня «Рыбак и рыбка». Поймал рыбак рыбку, рыбка и говорит. — Рыбак, пусти меня в воду. Видишь, я мелка, тебе от меня пользы мало будет. А пустишь, да я вырасту, тогда поймаешь, тебе пользы больше будет. Рыбак и говорит. — Дурак тот будет, кто станет большой пользы ждать, а малую из рук упустит. Конец басни «Рыбак и рыбка». Звукозапись сделана Гузель Багаудиновой. Ульяновск, Россия,